Ребята, в чем заключалась, скажем так, посторонний скрип на моей машине? В том, что от времени вот этой части образуется помимо налета, помимо естественного, получается, да, износа, когда вот эта верхняя часть, где ходит колодка, вот тут, получается, прижимается, она подплющивается немножечко туда, сюда, и колодку начинает подзакусывать уже. И отсутствует какой-либо зазор. Получается, вот, да, вот видно, да? И то я сейчас ее подточил, сейчас хоть более-менее стало, а то ее вообще не было. Вот. А как ни крути, колодка все равно, она не идеально ровно ходит при выживании тормоза. Ну, когда поршень выходит, она в любом случае будет, хоть как ни крути, какой-то маленький перекосик. Вот. Я данную процедуру сделал уже спереди. Спереди скрип вообще сумасшедший был при выжимании тормоза. Вот. Уже прошло больше полугода. Полет нормальный вообще. Идеальный. И что я только, скажем так, не экспериментировал. И смазки, вот, и замена вот этих вот пружин, как масса людей считает, что дело вот в этом всем. Направляющие вот эти пальцы. Все видно в смазке и смазка. Причем я брал и Текстар, и АТЕ, и вот такие маленькие там 2 на 2 вот, эти конвертские, бенвушские. Смазка дает временный эффект. Если у вас есть болячка, она все равно проступит. Вопрос времени. Смазка, как правило, неделю ходила. Вот. Скажем, там из-за чего был скрип, через неделю опять это проявлялось. Вот. Сейчас я поставлю в любом случае новые колодки, потому что я разобрал, и они у меня есть. Вот. Хотя эти, в принципе, хорошие. Вот. Подсмажу. Ну, я покажу. Ну, в любом случае скрипа, конечно же, не будет. Его бы и не было, если я просто подсмазал. Но через неделю он бы появился. Ну, в общем, ребят, запомните. Если у вас скрип есть и простой смазкой, заменой всяких пружин, направляющих пальцев, эта проблема не решается, вот попробуйте, не поленитесь. Вот с этой стороны немножечко проточить, выровнять эту верхнюю площадку, чтобы колодочка свободно ходила. А, еще в передних, скажем так, направляющих суппорта еще при одевании, скажем, колодки и просмотре вот эта часть упиралась вот в эту часть. То есть тут два варианта. Либо немножко сточить здесь, но я колодочку, капельку вот здесь в фаску снял, с одной и с другой стороны, чтобы тоже, скажем, был определенный зазор. А его там практически вообще не было. То есть вот так вот там невозможно было сделать. Вот такие дела. В общем, если у нас здесь входит, замечательно. Но здесь в любом случае протачиваем с этой стороны и немножечко с этой. Прям по капле снимаем, чтобы колодочка имела свободный ход. Если вы сняли как бы, и он есть, но я вас уверяю, возможно, этого маловато.